Это у нас э, журналист э, дорожного контроля э, с места Корсих, Шумковская область, Марчевский Виталий. Дальше у нас есть остальные все представляют чиновицкие э, активисты и так далее. Значит, Саша, э, Василий, Дмитрий Афанасьевич, еще один Саша и я Максим. До сих пор мы были, ну, не скажу, что друзьями, вот так, мы контролировали вас. Вы. У нас ну, хотелось бы узнать, вот, что наше областное ОМГИЧ Новицкое э, планирует, ну, скажем так, ну, хотя бы на ближайшее время. Работа будет, изменения будут ли, ну, любые там кадровые перестановки и так далее. Ну, э, в общем, если говорить, в общем, о э, работе гаи в настоящее время, то мы э, ну, в достаточно сложной ситуации находимся, и, в принципе, как и на Украине, хотя каждая область э, по-своему, есть ситуации разные, есть э, такие, ГАИ, где материальный ущерб нанесен, и так далее, и так далее. То есть у нас, слава Богу, мы сохранили материальную базу и, и все остальные там базы, которые есть, и личный состав, который есть. То есть у нас практически ну, потерь нет. Потери есть э, в том смысле, что у нас сейчас раз такой переходный период, который начинался давно. Вот. Ну, никому не секрет, что мы, допустим, по вечерам, там, в днем в свободное время ездим и смотрим заработниками, да, как они работают. То есть э -э у нас возник вопрос, не знаю, знаете вы не знаете, скорее всего, знаете так, что далеко, недалеко отсюда находится заправка Захи. Да. Э -э но честно, есть, ну, есть какие-то хотите документальные видеозаписи и так далее. Но работники ГАИ проводят на этой заправке, я не знаю, сколько времени за смену это. На той же заправке э, существует ведомость по заправке автомобиля ГАИ долговая. Эту тетрадку лично видели. Когда они заправляются в долг, как они помогают деньги, это также. То есть, вы понимаете, если бы мы это сняли, то ну, по-другому. Однозначно на такие вещи реагировали, реагируют достаточно жестко. Если бы еще были... Ну, утром в 7 утра, каждое утро по патрулей 5-6 там. Они не а... являются, то есть, они не являются за этот партнером в то не вог? Да, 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 ВОК, да, Но да, они не заправляются. А они стоят за заправкой, курят. Нет, смотрите, Это талоны есть. Вог это наши талоны. Нет, я знаю, нет. но поверьте мне, лично видел эту тетрадку, в которую приезжает инспектор, его записывают в долг, он заправляется, как он потом отдает. Колонны. Когда нас увидели, то конечно было. Да. Ну а почему он того не У нас процедура такова, что бензина на разлив мы уже давно не получаем. То есть, mm -hmm. когда -то было. Ну, то есть мы сейчас получаем в департаменте горизон э, много, мало. Это уже ну, согласно тому, что нам выдают. И ну, возможно, что я уже, не готов там, не, есть, не, я Не, нет, это поверю. мы просто доводим до вашего ведома, скажем да, так, что поверю, такое происходит. И Вплоть до того, что на за заправке ЗАГСе мы выделили комнату, в которой они находятся. Ну, я не знаю, зачем, честно, мы нас, нас не пускают, честная собственность собственно, так же нас... И нас видят оттуда, сразу же убегают. Но комната есть. Что, я я вас принял и поверил, если реакция... Нет, Мы иногда направляем руководство ГАИ, в частности, это, конечно, приносит вам, естественно, вот. информационные запросы, жалобы, там, ну, так далее, так далее, так далее. все, что мы могли выявить, там, во время наших рейдов. Как правило, дается все вовремя, э, указанные, значит, законодательством сроки, это все выдерживается. Но есть э, очень много у нас вопросов, ВИПы, по в установленные сроки, и, значит, ВИПа должна быть полна, не да, не о конкретном информационном нет. запросе, я числа обо всех информационных запросах, на которые были даны вот неточные вот непротиворечия. То есть мы сейчас обменяемся телефонами, и я готов выслушать любое время нюансы, которые, есть. кстати, вот такие, как, если вы видели, что есть такая тетрадь на заправке, там есть такие нюансы, но ну, я должен реагировать на это, потому что я не так должен реагировать на какой-то там знак, или где там инспектор стоит, то есть если это или там заместители, или там командир лоты, который руководит, а, а вот такие именно технические, хозяйственные вопросы, конечно, их, на, на них надо давать мне информацию, чтобы я давал адекватную реакцию на это все. Вот юрист, лишь. Может быть, там или, вот, часть его, ну, наших ответов, запросов проходит через него. Если есть такое, и ну, оно действительно тут что-то, то не, не, ну, почему не отреагировать, не сделать это, Булі розширений, понятний Про ну, і адекватний. Просто отримуємо такий відвіт, я чувствую себе, як будто без голову відчуваю. Справа в тому, що буде краще. Ми не будемо піднімати вже ті запити, які надіслані, які відповіді далі на ці запити. Нам би хотілося все-таки, щоб в майбутньому, коли ми вам надсилаємо запит, ми хочемо згідно законодавства отримати. Змістовну обґрунтовану відповідь і в чіткі терміни передбачені законодавством. Все, більше ми нічого не хочемо. Тобто ми звернулись так само по скарах наших. Я вам просто приведу пару примірів. Воникла спорна ситуація да, з артуріком ГАІ. І звісно, ми попросили визвати відповідально, да, відвісненого. Значить, вмісто того, щоб викликати відповідального, по конкретному случай інспектор там Українець, він набирає. номер телефона, да, и к моей машине, в которой я сижу, подходят еще два, скажем так, бойца. Смотрите, э -э мы, ну как, э всегда мы боролись, чтобы не было бы подставных свидетелей, были у нас там нюансы, за нами гонялись э подставные свидетели за Сашей. И, ну да, благодаря там, допустим, есть у вас Эдуард Иванович, начальник городского ГАИ, то есть после нашей жалобы он отреагировал, да, то есть прекратились преследования и так далее. То есть мы всегда боролись, чтобы ну, не было. Что да, за нами ночью, вот за Сашей и Димой ночью гонялись на черном БМВ, друзья ваших инспекторов угрожали, после этого через две недели подъехали к Саше на работу, угрожали. Еще раз, там сотрудник ГАИ, там что-то будет. Да, да, да. То есть Эдуард Иванович реально помог, реально, то есть, чтобы не было никаких этих самых, не знаю, с кем он переговорил, с инспекторами, инспекторами, ну то есть, слава Богу, этого нет. такие факты были? Просто так, такі факти були, а самі розумієте, що в наших журналістів там в Києві, Луганске і так далі зжигають машину, ми повинні були беспокоїтися. Діт на місяць два-три назад. Два-три назад, так. Є відеозапис, могу предоставить, если будет інтересно. У мене є питання вже безпосередньо по ваших підлеглих. Так як я проживаю в Косові, я дуже часто приїжджаю на ваш віжинський пост, багато матеріалів по ньому відзнято. Я не знаю, ви знаєте, ви не знаєте про ці відеоматеріали. Ви переглядаєте, чи вам ваші заступники показують, що є таке. В принципі, ну хотілося б зруйнувати цей стереотип, що ми з вами вороги. Ми просто вам показуємо от, недопрацювання ваших, з вашими підлеглими, де вони недопрацювали, де вони реально порушують законодавство, де вони вже грубе порушення роблять, де незначне порушення. І От по Вижніському посту, там я не знаю, знаєте ви за цей випадок, там е, є відео, але ну, не хотів привозити, бо воно може навіть під статтю попасти бо, як там розповсюдження випадки. порнографії. Там, ви мали би знати за цей випадок. Ми Що? ми його показували, не, не ми показували, а показували. В департаменті ГАЇН на, на Раді когда вот это прозвучало, то це то било на всю Україну, всі сиділи свячальники ГАІНБІСІ. Ну знову ж таки, вчора був у них вже немає інтернету. Тобто, ну для, для мене, якби зрозуміліше. Е... Хай в них інтернет то і буде, тому що приїдуть, наприклад, туристи, і він скаже, а де мені там поселитись можна? Буде. Щоб це інтернет був, наприклад, навіть я як водій, мені терміново треба відіслати електронне письмо, і навіть це говорилось на рівні Міністерства, що ми можемо заїхати і відіслати на електронний лист, відіслати там, зателефонувати по термінових обставинах. Хотілося б, щоб все це було. Вчора я узнав, що у вас. Вижниці на інших постах вже нема системи рубіж. Тож не зрозуміле питання. Ну як на мене, ця система рубіж вона потрібна, то що по ній є багато проблем, багато знову ж таки недопрацювань і багато порушень зі сторони е, окремих працівників дає це одне питання, але ну в цілому ця система потрібна, тому що через цю систему ми можемо заходити викрадені авто. І зараз в цій ситуації знову ж таки замавши в систему рубіш якусь там якихось групу провокаторів з, з, з якимось там е, номером, тобто його легко буде виявити, де вони знаходяться. Інтернет включить, дійсно, Значить, Інтернет включений, найді свій номер. У Він Момент заключається в чому. В тому що зі ситуація, яка. по всей Украине у нас происходит и все остальное. Значит, есть такая фирма, как «Оли Транс. Политранс контролирует, контролирует ситуацию работы рубежа. На данный момент просто сейчас не было, в связи с революционными действиями и так далее, что подобное, не было просто обслуживания камер, не прошло момент обслуживания. Сейчас пройдет обслуживание, я перезвоню в «Оли -транс», они приедут, посмотрят, все, что там он заработано, как... про рубеж или про интернет? Про рубеж. Про Но рубеж. Ну, Но он, а интернет, э, он просто отключен из-за чего? Из-за того, что рубеж и не работает. Почему? Потому что Олитранс не провел э, саму обслуживание, да, обслуживание камеры. Ну, а рубеж сейчас не работает? На данный момент нет, почему? Потому что у Литранс я позвоню, чтобы они приехали, при, пристали своих людей, И два дня назад уже звонили, или можно приехать, или нет, чтобы сделать. Ну, смотрите, техническое... мы не совсем это как бы от нас сейчас зависит. Мы были в сложной ситуации. То есть система рубеж это система. То есть она должна работать в системе по Украине. Систем, в связи с тем, чтобы по Украине были разные ситуации в разных областях, она ну, нарушилась эта система. Тут уже как ни крути, мы должны сейчас ее восстанавливать. Слава Богу, что мы ее сохранили, потому что у нас были такие моменты, что мы сняли вообще оборудование с постов всех и увезли, потому что мы переживали за то, что оно, в принципе, дорогостоящее, и мы могли его просто потерять. Вот. Оборудование сохранили, оборудование поставили на мы сделаем эту наладку, и оно будет работать. Интернет тоже там будет, а то, что мы должны вести воспитательную работу и избавляться от негатива, я только только два понятка, что ну, как никто другой. Ну, да. Есть в у нас никогда проблем нет, честно. Даже под того, что они нам пообещали никогда в жизни не нарушать право тоже движения. И реально не придерживают свою То есть не стоят с правилами, не стоят. Есть ряд инспекторов, конечно, которые, честно, вот что не ролик, что не съемка, что не общение, то это... Одни и У вас есть список, у вас вот вторая график. Это инспектора, которые э, мало того, что них хамят, и они не знают элементарных ни правил дорожного движения, ни элементарных инструкций. Возьмем, ну, вот самый из них явно и с этим согласятся все, даже я говорю, в с сколько общались, это есть вот такой украинец. Да, это ужас. Это, ну, честно, что не общение, то это просто... Ну... Это черновцы, да? Да, черновцы. это черновцы. Ну, там есть вот список у вас, скажем так, как... украинцы, автоматчик, мы просто правило. не знаем, кто это. Это если помните... А, Скажите, где это? Черноцах автоматчик Да, это помните ролик, это, был, это, который сейчас он. находится на автомобиле 022. Данный да. Да, да, момент. Тот, Ворь. который был напарник э, того, что автоматом угрожал. Дуже рідко ми бачимо, коли інспектори ДОІ зупиняють тих самих прокурорів, суддів. Я розумію, що це тяжко, що зараз будуть дзвінки. І для чого я хочу це сказати? Ми готові, щоб ви подзвонили і сказали, зупинили там. Суддю зупинили прокурора, зупинили там крупного начальника. Він зараз буде дзвонити. Хлопці, під'їдьте з камерами. Ми готові приїхати і зробити так, щоб це побачила громадськість, як їдуть ці самі прокурори, щоб не було, тобто на вас самого тиску, щоб ваші інспектори не боялись цих мажорів, реальних мажорів, які через одного я знаю, по по як по Франківській області, так і по Чернівецькій, через одного всі їздять після роботи п'яні в стільку на дорогих машинах. І потім в ДТП, ви ви знаєте самі цю статистику, що то условно, то пішоход перебігав за швидко на пішохідному переході, то ще щось. Ну, тобто такі нестандартні ситуації, то там племянник прокурора, Ми готові е, зразу по будь-якому виклику виїхати на місце, якщо є якийсь мажор, тобто там суддя, прокурор і хтось з верхушки, ну, які можуть тиснути на ваших підлеглих чи на вас. Готові з камерами зробити так, щоб вони вже не потиснули ні на кого, і щоб вони пішли ну, робити інакшу роботу. Посліднє так. питання таке б згадав по телефону чергової частини. Ну, раніше що називалось телефон довіри, а тепер телефон чергової частини. Ну, По-перше, раніше ж вони були ці наклейки на транспортних засобах. Тобто водій міг побачив, що на транспортному засобі працівника, дає, він міг зателефонувати. Я стикався два рази ситуацію, мені давали не той номер. І дуже часто є така ситуацію навіть у вашому обласному дає, що неможливо дозвонити. Не не, або не беруть трубку, або, або працює автовідповідач. Ви чесно, дозвониться. Не піднімайтесь. Ні, взагалі Так, А що він дійсно був ефективним цей телефон? Я, ну, зробіть, якось, щоб це було. Ви це, керівник можете зробити, щоб це було ефективно. Тобто, от, дуже важливо буде для всіх водіїв. Все. Гарно дякую.